светской дживу, порождаю мечты, и фон горячих окон, тебя открыла мне ты. Нежный яркий цветок, нетронутый ты как дитя, наивная на любовь, хроничная вся. И фон горячих окон себя открыла мне ты. Нежный яркий цветок, нетронутый как дитя, наивная на любовь, солнечная вся. Что это там за звук? Сейчас встану. Дорогой, что случилось? Почему ты не спишь? Вспомнил детство свое, братьев. Да не надо это вспоминать. Забудь просто, и все. Такое не забывается в моей голове. Не могу забыть это. Не могу. Ладно, как только все станет хорошо, иди ложись спать. Не просыпайся так рано. Все-таки ты теперь отец. Да, я знаю. Но тяжело вспоминать. Я пошла. Ложись спать. И, короче, он пошел туда, прикинь, и споткнулся. Вот это был угар. Он так споткнулся, прикольно было. О, видел бы ты это. Да-да, интересно. Да-да-да, интересно, интересно. Чё ты такой кислый? Что случилось? Почему ты недовольный? Шутка-то смешная. Не до смеха сейчас. Я вспоминаю свое детство, своих родных, своего брата. Не могу это вспоминать, не могу смеяться. Забудь просто, выбрось из головы. Ты уже отец, тебе надо думать о своем ребенке и о жене, а не об этом. Пытаюсь. Брат, пошли со мной. Мы сейчас доберемся. Пошли за мной, пошли по этой лестнице, и мы доберемся до верха. Пошли. Сейчас иду. А куда это ты идешь? Пошли за мной и узнаешь, куда мы идем. Давай, быстрее. Хорошо, иду. Брат, подожди меня. Я уже бегу, уже бегу. Давай быстрее. Там все мы. Все вы? Да, вся наша семья там. Пошли быстрее. Ладно, быстрее пошли. Вон, вон, быстрее, быстрее. Смотри, вон, вон. Видишь, видишь вверх, концовка. Да, да. Все, смотри, я прибежал. Привет, мам. Ха.
Я пошел вниз. Брат, догоняй меня. Мама, это ты? Разве ты не умерла? Мама, привет. Как дела? Сынок, тебе еще рано. Прощай. Мама, нет! Тебе еще рано. Помогите кто-нибудь, я лечу с большой высоты, кто-нибудь, пожалуйста, помогите мне. Почему так высоко тут-то? Мама, зачем ты это сделала? В смысле, мне рано, я хочу к вам. Мама, мам, пожалуйста, мам, не надо, мама. Рано тебе, сынок, рано.